Если бы мои, говорит, преподаватели сейчас узнали бы, с кем я работаю, они бы вообще сказали, они бы смеялись. Ну что ты делаешь, долбоёб-то? Блядь! Я ты. Вот в эту антресоль, которая... Господи. Ёбаный ты в рот-то, блядь! Ёбаный! Блядь, а! Ёбаный твой рот-то, блядь! Чё, какую аварийку, что делаешь-то, блядь? Опа!